Здравствуйте, дорогие друзья! Обычно мы вам рассказываем про сад, про огород, как выращивать растения, но у нас в кадр несколько раз попадал вот этот камин. Например, в ролике про Новый год, где мы подводили итоги и поздравляли всех с праздником. И люди спрашивали, что это за камин, электрический он или настоящий, как мы его топим, чем мы его еще и очищаем. Вот сейчас мы об этом немножечко поговорим. И этот камин, как видите, у нас настоящий, топится он обычными дровами. А вот как чистим, это здесь целая такая история, потому что я была против того, чтобы в доме у нас был камин. Отапливается наш дом газом, и вроде бы в камине нет необходимости. Но, конечно, я соглашусь, что это очень красиво, это уют создает, и интерьеру придает некоторое благородство. С другой стороны, меня пугала вот эта перспектива чистки, потому что я вспоминаю камин у нас в старом дачном домике, там он немножечко дымил, и приходилось его и снаружи чистить, ну и каким-то образом заниматься очисткой вот этих дымоходов, они у нас непростые. И вот еще тогда мы задумались о том, как почистить этот дымоход, и нам посоветовали использовать специальные средства. А когда мы пришли в магазин, то увидели, что их огромное количество, вот и обратились в интернет, чтобы как-то выбрать, сравнить, что же лучше. И наткнулись на такие сравнительные ролики, где вот такие, которые мы выбрали уже, это целая линейка средств Трубочист Экспресс, Трубочист Добрыни, вот, то есть название Трубочист здесь, да, они сравнивались с другими аналогичными средствами, и нашими, и импортными, и Отзовик еще почитали, да, там тоже люди говорили о том, как они чистят с помощью вот этих средств. Все оказалось просто, все оказалось эффективно, и вот мы выбрали для нашего камина вот такое средство Полежка. Очень удобно, я сейчас покажу прям как пользоваться. А вот такое средство Трубочист Добрыни мы использовали для своего старого камина в дачном домике. Там у нас сын с друзьями как-то гостил, и они в плохую дождливую погоду затопили этот камин сырыми дровами. Ну что-то как-то они не разобрались, где у нас сухие, где сырые дрова находятся, и там он очень сильно закоптился. Вот пришлось и использовать. Очень хорошо, очень эффективно. Действительно, там знаете, какие преимущества? Во-первых, это ты сам можешь быстро и легко сделать, достаточно прочитать инструкцию и использовать так, как здесь написано. Во-вторых, ты можешь не вызывать никакие службы по очистке, потому что это достаточно дорого. Ну, а во-вторых, вот в дачном-то домике мы только по выходным бывали, а здесь ты можешь почистить в то время, когда тебе удобно. Ну и наконец, вот при механической-то чистке там грязи много, и вообще это непростое дело механическим способом почистить камин. А вот у нас там в дачном доме еще и сделать это было нельзя. Вот этот вот дымоход у нас такой зигзагообразный. Нам его сделали для того, чтобы камин лучше прогревался, чтобы лучше держал тепло. А получилось, что вот чистить-то его вообще же неудобно. Вот справился Трубочист Добрыня и очень хорошо нам все сделал там. Вот это Трубочист Полежка, здесь действительно выглядит как полежка такое, в бумаге завернутое, и все, что надо сделать, это затопить предварительно камин, дождаться, когда там образуются угли, и вот на эти горящие угли уже положить это полежка. Вот посмотрите, в бумаге оно вот так вот завернуто. Видите, как красиво выглядит, действительно, как полежка такое. Здесь древесный наполнитель такой и органометаллический комплекс для того, чтобы происходила действительно вот эта чистка. Там каталитическая реакция возникает, и ионы металла вступают в соединение с сажистыми отложениями, они разрыхляются и с газами буквально выводятся из этого дымохода. Вот, собственно говоря, все просто. И самое главное, и безопасно, и не токсично. И вот даже я с этим справлюсь, что меня очень радует.
Ну вот мы сейчас дождемся, когда у нас еще немножечко прогорит, а я еще чуть-чуть поговорю вот на эту тему. Еще какая возникла вот ситуация у нас тут совершенно недавно, неприятность такая случилась с моей знакомой, у нее сгорел дом. И вообще, если не чистят долго любые печи, любые камины, дымоходы, то вот и возникает такая опасность, потому что эти сажистые отложения в трубе могут вспыхивать, и буквально фейерверк искр возникает. И еще и соседей вы можете подпалить, да, мало того, что собственный дом сгорит. То есть действительно это очень-очень опасно. А вот если профилактически сжигать вот такие чистящие средства типа полежка, то, во-первых, и механическая чистка совершенно будет не нужна, но и вот нет опасности возгорания. То есть это очень важно. Вот поймите и почитайте статистику, на самом деле ведь очень много и дачных домиков сгорается в течение сезона. Так что вот есть смысл использовать эти чистящие средства, но и самое-то главное, что вот при использовании их улучшается тяга и ускоряется нагревание помещения, ну и дрова в конце концов экономятся. Вот такое замечательное средство, и чистит, и тепла тебе добавляет, ну и меньше хлопот. Я считаю, что у нас уже достаточно там прогорели угли, мы сейчас положим это полежка, понаблюдайте, там появятся такие сине-зеленые огоньки, и это говорит о том, что вот это средство уже начало свою активную работу, этот каталитический процесс пошел, и в конце мы еще посмотрим, как оно прогорит. Это занимает час-полтора. За это время мы там пойдем по саду, прогуляемся, сделаем еще какие-то ролики. А потом, после этого, еще 2-3 топки можно не убирать, и нужно даже не убирать золу, потому что там остаются еще вещества, которые помогают, опять же, этой очистке. Если у вас камин сильно закопчен или печь ваша какая-то, да, то можно провести сразу подряд 2 топки вот этим полежком или вот другим каким-то средством. Там находятся порошочки в специальных таких пакетиках. Вот эти чистящие средства, трубочист, трубочист экспресс, трубочист Добрыня, они рассчитаны на любые виды топок и каминов, и банных печей, которые работают на твердом топливе и имеют разные сложности вот этих дымоходов. Здесь у нас прямая тяга идет, а вот у нас в дачном домике, как я уже говорила, был такой извилистый этот дымоход. Ну что ж, сейчас мы положим это полежка и понаблюдаем уже за зелеными язычками пламени. Итак, мы сейчас положим наше полежка вот таким образом и будем наблюдать за процессом. Итак, дорогие друзья, вы убедились, что использовать трубочист полежка очень легко, просто. Вот смотрите, даже и перчатки белые у меня ничуть не запачкались. Там видно красивые сине-зеленые языки пламени, как волшебство какое-то здесь происходит. Ну и вообще сидеть около живого огня, около теплого камина очень приятно. И даже летом у нас в средней полосе такая бывает промозглая дождливая погода. Хочется вот этого тепла и уюта. Вот такое замечательное чистящее средство. Если что-то осталось непонятным, спрашивайте. Заходите на сайт производителя, чтобы не купить подделку. Вот читайте. Здесь фирма-производитель Somrast Company. Все, что здесь останется, это кучка пепла. После того, как прогорит эта полежка, все будет удалено просто в этот дымоход в виде углекислого газа с дымом. И здесь никакой грязи абсолютно нет. Так что видите, как все просто. И у вас от вашего камина только тепло, только уют и никаких хлопот.